о больших циклах Кондратьева, или же не подтверждает. Я это все с цифрами вам покажу. Я думаю, что вам будет интересно. Постараюсь, в общем-то, говорить доступным языком. Итак, друзья, начинаем наш, так сказать, просмотр и путешествие длиною практически целую жизнь. Подумайте только, рынок недвижимости как таковой начал действовать как сегмент украинской экономики в 1991 году. Так, итак, друзья, с помощью, как я люблю говорить, с помощью цифр, статистических данных поразмышляем о процессах, которые я наблюдал с 1991 года. Я прошу прощения, да, видите, не хочу признаваться, что уже столько лет живу, и как-то мне всегда это, думаешь, сколько много времени прошло. Итак, перед вами вот эти циклы, да, циклы, волны, как удобно кому, так и воспринимайте. Это и на циклы, и на волны похоже. Итак, давайте расскажу, как пользоваться данной информацией. Вверху график-рисунок, который показывает, что украинский рынок недвижимости прошел два неполных цикла. Первый цикл, друзья, вот это видим, 1991 год и 2001 год. Ну и второй цикл, понятно, что 2022 год или 2021 год начался, и вот сейчас мы находимся где-то примерно вот здесь. То есть цикл не закончился, мы находимся в фазе снижения. Потому что, еще раз напомню вам, на примере давайте первого цикла, циклы делятся на фазу роста, на фазу снижения. Если интенсивные процессы происходят внутри фазы, то мы еще делим это на стадии. Стадия интенсивного роста, стадия интенсивного снижения. О всем об этом мы поговорим. Итак, что нарисовано на картинке, вы уже представляете. Цифры есть. Будем потом подробно привязываться к каждому году. Итак, друзья, исходя уже из того, что я вам рассказал о теории цикличности рынков, напомню вам, сейчас мы будем говорить о экономических процессах, которые, в общем-то, очень сильно повлияли на экономику и на, естественно, рынок недвижимости, потому что рынок недвижимости является сегментом любой экономики. Ну, мы говорим сейчас об украинской экономике. Итак, первый, друзья, цикл. Видим, 1991 год. Длился он 11 лет и закончился в 2001 году. Давайте очень подробно погрузимся в те глубины истории. И я вам очень, так сказать, ну, мне кажется, красочно, опираясь на цифры, на свои воспоминания, еще раз повторюсь, я в то время уже работал и зарабатывал, и моя работа была связана с рынком недвижимости. Итак, давайте рассмотрим 1991 год. Чем он знаменателен? Он знаменателен тем, что Украина получила самостоятельность и стала независимым государством, то есть вышла из состава республик, которые входили в Советский Союз. И первое, что сделали депутаты первого, так сказать, созыва, они закон издали о частной собственности, где все недвижимое имущество, которое находилось не в собственности, напомню вам, при Советском Союзе частной собственности не было, как не было частных средств производства, то есть все было государственное. Так вот, государство, это уже Украина, позволило людям приватизировать недвижимость или квартиры, в которых они, в общем-то, проживали. И с этого и начался, собственно говоря, рынок недвижимости. То есть стартовал еще один сегмент, который, ну, вписался в экономику и очень сильно, так сказать, мы посмотрим, был и остается частью экономических процессов, очень зависим от экономики на самом деле. Итак, друзья, 91 год. 1996 год. Чем ознаменовался данный период?
Мы видим, что фаза роста, ну, на примере города Киева, вам скажу, у меня, кстати, есть подробное видео уже с цифрами стоимости квадратного метра. Я брал социальное жилье, ну, в 91 году другого жилья не было. И оставлю его в ссылке или в описании данного YouTube-канала. Посмотрите, это очень интересно. Там приведены цифры. Эти все цифры я собирал на протяжении многих лет, я очень хорошо помню. Так вот, с 200, условно говоря, долларов стоимости квадратного метра стоимость выросла порядка где-то ну, 600 долларов за квадратный метр. То есть достаточно сильно. То есть это фаза роста. Начались, так сказать, вот эти социально, как любят говорить, экономические взаимоотношения между людьми, то есть кто-то продавал, кто-то покупал. Дальше, друзья, 1996 год и 1998 год. Что за вот эта рэперная точка, которая стоит под 1998 годом? Друзья, а это у нас ну, не первая, но мировой финансово-экономический кризис. Я вот здесь сделал ссылку, вы можете посмотреть. Он начался в 1997 году и, в общем-то, по 1998 год. То есть всего лишь один год. Ну, просто смешно, да? Представляете? Мировой финансово-экономический кризис длился чуть больше года, но чем он знаменователен? Это растущие экономики, азиатские тигры еще называли. Это, значит, началось с Таиланда, Сингапур, Тайвань и, по-моему, еще какое-то азиатское государство. Ну, не помню, можете посмотреть. Но экономики точно назывались тогда азиатские тигры. И что происходило в этих экономиках? Экономики росли за счет дешевых денег или кредитов, которые просто впитывали в себя данные экономики. То есть было очень много денег, которые не зарабатывали внутри данных стран, а это были заимствования внешние. Естественно, это повлияло очень сильно на рынок недвижимости, как ни странно. То есть в то время стоимость квадратного метра в данных странах росла буквально как на дрожжах, то есть надувая очередной пузырь на рынке недвижимости. Ну, все произошло так, как оно произошло. Все это потом назвали экономисты азиатский финансовый кризис. И что, друзья, он потянул за собой дальше, смотрим, экономический кризис 1998 года, он потянул за собой, то есть, или последствия, которые мы увидели, это дефолт Российской Федерации. Кто помнит, а я очень хорошо помню, это, еще раз повторюсь, за мою жизнь была первая первый мировой финансово-экономический кризис. То есть я это очень хорошо помню, как экономика, а в то время 8 лет независимости, но экономика Украины и экономика России, они были интегрированы друг в друга. То есть это и химическая промышленность, металлургия, это и газ, от которого все зависело. В общем, мы только по факту были вроде бы как независимы, а экономика была очень интегрирована в Российскую Федерацию и наоборот. Поэтому, друзья, это, по-моему, за мою жизнь единственный дефолт, которая, да, так оно и есть, которое объявляла Российская Федерация. Это повлекло за собой обрушение основных макроэкономических показателей. И, соответственно, так как мы были всего лишь 8 лет независимым государством, экономика Украины, друзья, что также рухнула вместе с теми процессами, которые отрицательными мы наблюдали в экономике России. И рынок недвижимости, как и вся экономика, перешли в фазу снижения. Опа, сейчас, одну секунду. Сейчас, одну секунду. Фаза снижения. Кризис данный в Украине, сейчас мы говорим о Украине, закончился, не закончился, а просто я поставил рэперную точку 1999 год. При этом, при всем, давайте разберем вот эту часть фазы роста, фазы снижения. Вот здесь посередине видим, есть стадия, когда был
переизбыток предложений на рынке жилой недвижимости. Я очень хорошо помню, как правило, перед стадией вот этого избытка предложений мы видим стадию интенсивного роста, то есть необоснованный рост был стоимости квадратного метра в Украине. И также это происходило, помните, я вам говорил уже о азиатских тиграх. Вот так, в общем-то, внешние факторы влияют глобально на развитие экономики, ну, в то время России и Украины, естественно. Это время, друзья, для инвестиций, в общем-то, маленькие возможности и огромные риски. Кто приобретал недвижимость в тот, ну, такой, назовем, смутное время, да, тот, скорее всего, купил недвижимость на пике ее стоимости, и потом, естественно, эта стоимость медленно и уверенно стала снижаться. Итак, фаза снижения длилась с 1998 года по 2000 год. То есть все это время стоимость квадратного метра медленно и уверенно снижалась. И вот 2000 год – это стадия депрессивной стабилизации, когда рынок недвижимости стал восстанавливаться после этой стадии, переходить в фазу обновления или восстановления. Вот здесь, друзья, для инвестиций большие возможности и очень небольшие риски. Помните, кто-то из древних, хотя на самом деле это не древние, говорил, что покупать надо на падающем рынке, то есть вот это падающий рынок, а продавать на растущем рынке. То есть продавать надо где-то вот здесь. Вот тогда вы, так сказать, грамотно вложите свои средства для того, чтобы неплохо заработать. Итак, переходим к 2001 году. Это другой, да, кстати, и экономический кризис в России, еще раз, это мировой финансово-экономический кризис начался с азиатского рынка, потом затронул Россию, потом затронул Украину и закончился аж в 2001 году аргентинским дефолтом. То есть, друзья, посмотрите, как мировая экономика, в общем-то, интегрирована, или экономики стран интегрированы друг в друга, и как это вот по цепочке все произошло. Посмотрите, это очень интересно, почитайте по поводу данного финансово-экономического кризиса. Много узнаете для себя и увидите, что все повторяется в виде вот этих циклов, и то, что мы наблюдали в 1098 году, оно повторилось в 2008 году. Один в один, буквально это уже был второй мировой финансово-экономический кризис, который я, так сказать, за свою жизнь застал. Итак, другой неполный цикл развития рынка недвижимости Украины – это, ну, пока 25 лет. Видите, разница уже. Если первый цикл был 11 лет, то второй цикл – это не полный еще, уже 25 лет. Это 2021 год по 2026 год. Вот здесь мы находимся сейчас. Итак, друзья, давайте очень подробно разбираться, но я думаю, что это уже более ближе к моим, так сказать, любимым слушателям и подписчикам, потому что это то время, когда уже, ну, у меня много людей смотрят 40-летних, это как раз их время, когда они становились самостоятельными. Итак, разберем фазу роста 2001 год по 2008 год, которая делится, мы видим, на стадию интенсивного роста. В 2004 году по 2007 год мы наблюдали интенсивную стадию роста. Что это такое? Это когда внутри фазы роста мы наблюдаем аномально высокую активность рынка как по продажам, так и по росту стоимости квадратного метра. Напомню вам, что наука изучает повторяющиеся явления во времени. Потом, значит, мы это все анализируем, находим, так сказать, вот эти моменты, закономерности, которые повторяются. Вот видим, стадия интенсивного роста, вот здесь перед самым кризисом рынок недвижимости был в стадии интенсивного роста. То же самое произошло и в 2004-2007 год. То есть буквально я хорошо очень помню это время, мы развивались еще как агентство недвижимости по всей Украине.
То есть у меня было порядка 10 офисов по всей Украине в крупных областных городах, центрах. И вот стоимость росла, ну, буквально, там, я не знаю, если кто еще ориентируется по тем временам, однокомнатная квартира на Борщеговке – это массив, ну, жилой массив на окраине, да, ближе к окружной дороге в городе Киеве, доходила стоимость до 120 тысяч долларов. То есть это было безумие, которое я наблюдал и фиксировал. Что произошло с 2007 по 2008 год? Рынок недвижимости, он, так сказать, находился в стадии избытка предложений на рынке недвижимости. И это выразилось, знаете, в чем? Это выразилось, он еще продолжал немножко подниматься по стоимости, причем это и коммерческая недвижимость росла, и жилая недвижимость росла. Первую свою научную работу в компании уважаемых мною людей, это профессор Валерий Александрович Воронин, это Владимир Николаевич Шалаев, это покойный Валера Голосюк, ну и так далее. Всех перечислять не буду. Первое, действительно, исследование, глобальное исследование рынка недвижимости мы сделали совместно. То есть несколько организаций или фирм объединились, и мы провели это исследование для крупного системного иностранного банка, который работал и работает на территории Украины. Ну, называть его не буду, ну, чтобы без этих самых, как оно, без рекламы, да. Так вот, в 2007 году представители данного финансового учреждения начали бить тревогу. Начали бить тревогу, это управление по рискам и риск-менеджменту стало понимать, что что-то происходит ненормальное, как в экономике, так, в общем-то, в экономике давно это наблюдалось, так и с рынком недвижимости. И они попросили, собственно говоря, и провести данное исследование, которое мы сделали. И знаете, друзья, что произошло? Мы увидели, что в 2007 год это был годом, когда, собственно говоря, медленно, уверенно, ну здесь я вам показываю общие как бы тренды и циклы, а уже в город Одесса, если по Украине говорить, мы начали в 2007 году видеть, как стоимость медленно и уверенно стала снижаться. То есть рынок был на пике, так сказать, безумия, которого он мог достичь. То есть покупательная способность была нулевая. Кредиты при этом сумасшедшие финансовые учреждения раздавали всем ленивым, то есть ипотека просто, ну, я не знаю, кто тогда не попал в эту ситуацию, не взял кредит. У меня практически 100% всех друзей, включая меня, были закредитованы. Так вот, город Одесса первый показал нам, что что-то будет происходить. И мы тогда совершенно смело вместе с моими друзьями, коллегами говорили, что рынок недвижимости, как экономика, стоит на пороге грандиозного, друзья, шухера. Написано несколько книг на эту тему. Можете обратиться к компании «Убикон» Владимир Николаевич Шалаев. Я думаю, что у него еще остались, потому что заказывали много тогда. Мы социально активно были, ездили по конференциям, презентовали данные книги. Я думаю, что у него еще осталось что-то с тех далеких времен. Можете, ну, может, продаст или подарит просто. Ну, я просто говорю, где это можно найти. Было написано 2 или 3 книги, сейчас точно не помню. Дальше, друзья, 2008 год. Вспомним, что произошло в 2008 году. Опять уже вторая мировой финансово-экономический кризис, который, друзья, внимание, помните, я вам говорил про Сингапур, говорил про Таиланд, надувался пузырь на рынке недвижимости в силу того, что закредитованная экономика была. То же самое произошло в 2008 году. Посмотрите, какие закономерности и какие совпадения. И начался мировой экономический, финансово-экономический кризис, друзья. Вспомним с ипотечного кризиса, который, так сказать, как грянул, как гром, да, среди ясного неба. Надо же подумать, да, где Соединенные Штаты Америки, а где, собственно говоря, все остальное. Так вот, второй экономический, финансово-экономический кризис начался именно с ипотечного рынка в Соединенных Штатах Америки. Вы все это тоже помните, как и я.
И с 2008 года по 2012 год, друзья, мы наблюдали стадию интенсивного снижения стоимости квадратного метра. Ну, стадия интенсивного снижения – это когда стоимость квадратного метра снижалась ровно так же, как она вот росла вот здесь в 2004-2007 году по 2012 год. Дальше, друзья, в 2012 и 2013 год. Здесь мы, ну, так, чтобы это, еще раз, это как бы глобальные циклы, да, я вам показывал. Здесь не видно на уровне микроциклов. Так вот, 2012 год и 2013 год ознаменовался тем, что мы увидели незначительный рост стоимости квадратного метра по всей Украине. То есть было такое впечатление, что экономика и рынок недвижимости восстанавливаются вместе с экономикой. И я говорил, что мы достигли, так сказать, стадии депрессивной стабилизации, и следующая это будет стадия восстановления рынка, то есть мы будем видеть, как будет расти. В то время мне приглашали практически раз в неделю на все крупные каналы, причем центральные каналы, украинские каналы я имею в виду. Итак, друзья, вспоминаем, что произошло в 2013 год. А 2013 год, друзья, началась война на востоке Украины. Этому предшествовала аннексия Крыма, помните все это, да? И вот экономика вместе с рынком недвижимости, ну, в воюющей стране, что вы хотите. Хотя с 2013 года война на восточной части Украины, но скажу вам, что жители Украины не замечали этой войны. Закрывали глаза и делали вид, что ничего не происходит, да. Хотя там убивали людей, разносили нафиг инфраструктуру, разваливали дома, бомбили и все остальное, но как бы все это считалось нормально. Война, вроде бы война, у нас все тихо. Так вот, рынок недвижимости вместе с экономикой покатился опять в пропасть. То есть фаза снижения продолжилась в виде стадии интенсивного снижения, и мы наблюдали, в общем-то, снижение достаточно ну, интенсивное стоимости квадратного метра. И 2019 год, друзья, что произошло? Вот удивительная вещь, я ее отметил здесь, посмотрите. Опять световой экономический кризис, который был вызван COVID-19, ну, 2019. Многие уже не помнят, но в те лихие времена, вот посмотрите, 3 уже мировых экономических кризиса. Ну, 3 за свою историю и за историю рынка недвижимости, экономики Украины. Я все это видел. Так вот, 2019 год, мы все предполагали, что рынок свалится, ну, то есть понятно, что все сидят дома, выходить на улицу нельзя. Но, как ни странно, здесь просто вы не видите вот этих микроциклов, которые 2019 год по 2022 год, вот как и в 2012-2013, если нарисовать вот здесь такие микроциклы, мы увидим всплеск роста стоимости и активности на рынке недвижимости Украины. С чем это было, друзья, связано? А вспомню вам такое выражение, да, что появились вертолетные деньги. Это выражение придумал не я, экономисты, которые, в общем-то, в те времена рассказывали, что заявление «вертолетные деньги», когда экономики Соединенных Штатов Америки заливались буквально триллионами напечатанных денег. Вот эти напечатанные деньги, есть вертолетные деньги, как с вертолета вроде бы сбрасывали, выдавали просто людям для того, чтобы они сидели дома. Экономика Евросоюза также напечатала достаточно много, там несколько триллионов денег, которые не соответствовали выпущенным товарам и услугам. А в силу того, что вот эти все процессы в экономиках той или иной страны, они глобально вписаны в мировую экономику. Данные, так сказать, вертолетные деньги пришли куда? На территорию Украины. И 2019-2022 год, вот я здесь показываю вот там указкой,
это такие микроциклы, я их просто не отражал, чтобы не путать вас. Мы увидели рост порядка на, ну, наверное, на 7-8% стоимости по всем сегментам рынка недвижимости, что не соответствовало развитию экономики. Экономика продолжала стагнировать. Экономику мы можем смотреть по макроэкономическим показателям, которые характеризуют именно развитие экономики. Если сравнивать там 2008 или 2013 год, таким образом мы можем видеть, куда движется все это. Или растет, или снижается. Я имею в виду индикаторы, которые характеризуют развитие экономики. Так вот, экономика была в руинах, ну не в руинах, это сейчас руины. Экономика остановилась, потому что не работали предприятия, заводы, газеты, пароходы. В общем, только коммунальные службы, вы это помните. Проезд в трамвае запрещен только с белым билетом, если ты работаешь где-то, условно говоря, в какой-то важной инфраструктуре, которая обслуживает город. Вот здесь, друзья, рынок недвижимости вырос там, ну, порядка 9, наверное, процентов. И я говорил, друзья, ну, закончится это все очень плохо. Почему? Потому что не может происходить обратные процессы на рынке недвижимости, когда экономика показывает нам, в общем-то, ну, деградацию развития. И 2022 год, напомню, друзья, что началась война с Российской Федерацией. И рынок недвижимости, естественно, показал динамику снижения. Ну, здесь я вот это, видите, все вписал в эти циклы. Микроциклов здесь нет, здесь только макроциклы. Но вы понимаете логику моего повествования. 2022 год, война, и, естественно, рынок недвижимости снижается в своей стоимости, но, друзья, хочу заметить, что также, вот здесь я просто эту рэперную точку не отмечал, весь 2025 год показал нам динамику роста стоимости недвижимости, как коммерческой, так и, друзья, жилой. Вот это происходило в 2013 году, сравнивая 2012 годом. Это, друзья, происходило 2019 год, сравнивая с 2022 годом. Мы увидели динамику роста там на 9%, да, чуть больше. Так вот, с 2005 года по 2006 год мы также видели динамику роста стоимости квадратного метра. И на сегодняшний день в каких-то городах Западной Украины динамика роста продолжает присутствовать, но если это вписать в целом в эти циклы, да, то мы видим, что все равно, сравнивая вот этот год, 8-й, допустим, год, или 12-й, или 13-й, мы видим, что рынок недвижимости снижается. Я вам ссылку сделаю, где с цифрами, что происходило в городе Киеве с 1991 года. То есть вот эти все циклы рынок недвижимости прошел именно в такой последовательности, о которой я вам говорю. А вот теперь, друзья, самое, так сказать, интересное, кто досмотрел. Видите, 2029 год, напомню вам, вот здесь это стадия депрессивной стабилизации, которой рынок достигает в разные периоды времени, да, и это мы наблюдали в 2000 году. Почему я не поставил вот эту точку красную рэперную, но вполне предполагаю, что это будет 2029 год, потому что, ну, я наблюдаю еще за тем, что происходит в мире, да, и есть представитель Евросоюза по этим правам беженцев, по-моему, так она называется, Йоханссон или как-то, ну, могу перепутать, извините, да. Так вот, Евросоюз продлевает еще на 2 года, это 7-й, 8-й год пребывания украинцев за территорией Украины. Ну, то есть там какой-то статус, там временной, по-моему, защиты дают, да. И вот, а это говорит о чем? О том, что, в принципе, Европа не собирается заканчивать войну. То есть процессы, которые мы наблюдаем, то финансирование войны, они будут происходить как минимум до 2029 года, и это по косвенным признакам, которые я вам назвал, можно вполне себе реально представить. Что дальше будет, друзья? Ну, мне страшно подумать, но я себе предполагаю, что все-таки война, скорее всего, закончится. Я накидал просто вот так. Напишите, кстати, ваши предположения. Мне будет интересно послушать вас или почитать. Но я все-таки предполагаю, что война будет длиться. Почему 2 года? Европа не готова к войне, поэтому и 2 года надо для того, чтобы, так сказать, подготовиться. А потом начнется большая война. Ну, большая война, я имею в виду, это уже с Европой.
И сколько это будет длиться, одному, ну, боженьке известно. Но я предполагаю, что вот эти 10 лет, помните, 30-летняя война, я думаю, что все-таки здесь 10 лет до 2032 года будет вот эта история с войной, да, по-другому никак не могу назвать, хотел бы более жестко выразиться, но тут уже такое дело. Естественно, рынок недвижимости во время войны, что дальше будет деградировать, как и экономика Украины. Ну вот давайте посмотрим, кстати, по поводу 2029 года, найдите вот ровно такой же слайд. Я каждый год рассказываю вам, что происходит. И вот вы увидите эту цифру. Еще до войны я говорил, что вот это будет происходить до 2028 года. Здесь я сделал поправочку, это вы можете найти в открытом доступе, все есть. Теперь я склонен говорить, что война будет продолжаться до 2032 года. Соответственно, что, друзья, говорить о росте стоимости квадратного метра не приходится. Хотя в привязке именно к Украине, еще один слайд, давайте посмотрим. Тут уже конкретные цифры, которые ровно будут вам